Ребята, всем привет! Сегодня мы играем в Slender Mans Die Silent Forest. То есть третья вот эта вот глава. Так, Controls, это Exit, понятно. И я вот прошел уже всю игру Night и Day, то есть ночь и день. И не буду в ночь сегодня. Мы не будем сегодня в ночь играть и в день, мы только в день поиграем. В ночь не будем. Потому что она неинтересная, так себе игра и страшная. Короче, скачайте эту игру, вот, называется Slender Mans Die Silent Forest. Скачайте эту игру, и с самого начала вам будет даваться сначала Найдж. Потому что когда я скачал эту игру, я думаю, блин, ведь нету дня, как мне нравится. А тут, оказывается, надо сначала игру пройти, все, вот. И все. Так вот. В Найдж поиграйте, когда сами скачаете эту игру. Скачайте игру и поиграйте в Найдж. Вот. День вам сначала покажу. Зато, когда вы будете знать, что будет вне. Короче, это что-то наподобие Слендера Зомби Апокалипсис. Помните, да? Но только тут вместо зомбаков надо убивать Слендера. Вот. Вместо зомбарей, как вы помните, нужно убивать тут этих Слендеров. Как только берешь записку, появляется сразу несколько слендерменов, и тебя начинают они жестко так ебушить. В этом, насколько помню, доме вроде бы ничего нету. Насколько... Ну, зато тут есть патроны. Ага. Извините, приболел тут. Обойдем этот дом. Так, ну тут ни хрена нету. Карта довольно-таки тут большая. Подкачал на свой телефон еще игры про снайпера зомби. Хотя зачем, кому это интересно? The Darkest Woods 2 скачал. Говорят, это самый легендарный хоррор. Коктейлька. Извиняюсь. Зеленый чай, зеленый чай. Так, тут тоже патроны. Первая записка. Слендера. Кстати, когда я сейчас хотел видео запустить, потому что у меня 7 минут было всего давалось на то, что снять видео. Было 3 Слендера. Когда я только что хотел себя снять видео. Было 3, а теперь 2. Ну, короче, так эпично. Так. Просто я уже знаю, где все записки. Уж извините. Но из-за того, что мы будем их медленно находить, так как я забыл, где есть место, где, возможно, есть записки, будем их долго находить. Шоколадка. Бабуля, завтра жалко мне в школу. Не могу. В школу-то обоссанную снова. Так, вот это у нас Survival Camp. Тут тоже есть записулька. Судя по звукам, это был один слендер. Больше никого нету. Вот там еще одна хижинка есть. А, это не хижина, блин. Это особняк. Это у нас особняк. Извиняюсь, что чуть-чуть видео тормозит. Так, а как будет выглядеть? Темно. Короче, как-то вот так вот игра выглядит. Надеюсь, вам все видно. Патроны, патроны! На контрол он приседать может. Кстати, тоже есть такая же игра Хэллоуин. Убей монстров в кошмарах Хэллоуин. Ну, там есть скачанная версия, где качать ее надо. И там, в общем-то, есть. Ночь очень такая, там одна игра есть, но очень темная. О! И вдалеке я вижу тот самый дом, в котором мы только что были. Я вижу вот там вот вдалеке 2 дома, которые есть записка, есть, наверняка. Дробовик где-то будет в том особняке, а тут у нас будет сначала автомат. Стоп, я же с окна могу взять записку. Или не могу. Так как записка прямо вот в доске.
А жалко, так как Слендер может быть. Твою мать! Два Слендера! О, какая пушка! Слендером сейчас хана. О, господи, искоря что-то. Ну что? Идем вот в эти два зеленых дома. А, еще есть особнячок. Вот. Скачайте эту игру и поиграйте в ночь. В ночную версию. Так, там кемп. Не survival кемп, видать. Это survival кемп, это огромный амбар, где стоят военные. А это, скорее всего, кемпинг. Ну, survival кемп, кемпинг. Есть такая штука. В ночной версии, насколько я помню, в ночной версии есть скримеры в особняке везде, потому что это ночная версия. А тут, ну, это логично. 4-я записка. Дай. Хедшот. Хедшот, я говорю, ваншот. Ваншотим. Вот, Слендер. Ой. На, в жопу. Козел. Так, это вроде другой дом. Да, вон тот самый дом, где нет вообще ни одной записки. Вон там, вот видите, вон там, где мы еще были в начале этого видео. Одноклассники, если вы смотрите это видео, то привет. Ну и одноклассница. Привет. Или если кто смотрит одноклассники, если, ребята, если меня смотрят ваши одноклассники, то... О! Так вот где калаш-то можно взять. Просто я сейчас Брайан Дита смотрел, и смотрю, откуда у него калаш-то, где он взял-то его. Я смотрю, а надо просто войти в этот дом. Если я звук убавил на всякий случай, так как то скримеры могут быть, даже в дневной версии. Я просто так подумал. Но если их нет, то можно смело прибавлять звук. Я думаю, на протяжении всего видео, где мы убавили, я убавил звук, я думаю, вы слышали что-то. Хотя главное не звук, а игра. Я-то думаю, где взять калаш-то, а он оказывается тут. Ну и дробовик будет в том особняке. Где? Тут еще патроны есть. Так, особняк. Самое главное, что тут есть. Или убавить. На 30-ку. Хотя, насколько я помню, в ночной версии только скримеров куча. Так как понятно, что дело страшно, да, ночной версии. Тут не должно быть скримеров. А, тут скримера повешенного вот трупа не будет, так как крови тут нету. Только в ночной версии, видать. Так, за домом ничего. О, записка. О, последняя записка осталась, ребята, охренеть. Она где-то за дверью будет, насколько я помню. Так, ну мы еще должны на второй этаж подняться, так как тут нас ждет дробовик. А я просто вам хочу все оружия подать. Первое оружие это у нас пистолет. Да, вот такой вот. Второе это у нас такая вот СМГ. Ну, автомат такой. Калаш. Третий, ну то есть всего 4 оружия, видать. Первое это пистолет. Второе это вот такой вот автомат. Третье это калаш. Вот. Ну и четвертое дробовик. Так, а где он тут есть? Да где дробовик-то? Алло, дробовик! Он тут должен быть.
Ты чё, прикалываешься, что он ходил? Да не может быть. Где дробаш-то? А, в комнатах, в комнатах. И тут его не... О, вот он. А, подожди. Блин. Короче, первый у нас это пистолет, второй это у нас такой вот автомат, третье это калаш и дробовик. Но, блин, ребята, придется вместо калаша взять дробовик. Просто дробовик, он намного сильнее, чем... Ладно, пофиг. Калаш отправляется в жопу. Надо было Слендеров сначала убить, чтобы, блядь... О, персонаж снова... короче, твой персонаж снова выжил. Вижу, ты снова хочешь новую главу. Синюю, это значит, вижу, ты снова хочешь и новую, короче, чапку, то есть новую главу. Просто когда как только появляется ладонь, вот это вот, то есть значок, то, что можно взять, появляется Слендер. Он не появляется как-то, он появляется, как только ты берешь, как только появляется ладонь, что типа можно взять или это. Так, ну что ж, ребята, такая вот игра. А ночная версия выглядит как-то вот так вот. Я просто вам посмотрю, как она выглядит. То есть вот так вот. Очень темно. Записки вроде в таких же местах находятся, но только там костер горит из-за того, что темно. Или он горел. Вот так вот, короче, выглядит ночная версия. Если кому не видно, вот так вот. Вот так вот. Лес такой темный. Вот так вот выглядит ночная версия. Проходить мы ее, конечно, не будем. Скачайте игру и наслаждайтесь ночной версией игры. А так, день вот так вот. Я уже прошел всю игру. Тут только ночь и день. Ну что ж, ребята, вот если вот такая вот игра. Если вам, ребят, ну что ж, ребята, если вам понравилось это видео, то ставьте лайки, подпишитесь на этот канал, лайкайте это видео, пишите свой наикрутейший, клевый наикрутейший комментарий. Ну а с вами был ваш любимый Ярослав. Всем удачи, всем пока. Вот такое вот видео. Извиняюсь, что я в каждом конце длинного видео, стою из стула и говорю, пока там лайкайте. Ну, я правильный блогер, который говорит в самом конце длинного видео, что, типа, давайте ставьте лайки, а не в самом начале. Ну что ж, ребята, если вам понравилось это видео, то по традиции все делайте. Вот такое вот видео. Всем удачи, всем пока, ребята, вот такое вот видео.